Слушайте, взрослые, слушайте, дети. Жила-была кошка на свете, заморская, ангорская. Ходит кошка поутру по узорному ковру. У нее у кошки на ногах сапожки. На ногах сапожки, а в ушах сережки. На сапожках лак-лак, а сережки бряк-бряк. Платье новое на ней стоит 1000 рублей, да 1500 тесьма, золотая бахрома. Смотрят люди, не дыша, да чего же хороша. Жила она не так, как другие кошки, спала не в углу на рогожке, а в уютной спаленке на кроватке маленькой. Занималась бизнесом, увлекалась фитнесом. Кошка времени теряла, счет в своей банке пополняла год за годом, день за днем, и построен новый дом. Домик просто загляденье, свет, гараж, озелененье. Окружает кошкин двор с 4 сторон забор. Против дома у ворот жил сторожке старый кот. Он в охранниках служил, дом хозяйский сторожил, подметал дорожки перед домом кошки.